Бруксизм – это тогда, когда зубы трутся, возможно, даже со скрипом. То есть очень большое напряжение жевательных мышц, которое приводит к тому, что зубы не выдерживают, начинают крошиться. С этим прицельно занимаются стоматологи, делают капы на зубы для того, чтобы разъединить во время ночного сна, чтобы не было вот этого разрушения зубов.